Сегодня мы будем ремонтировать полы. Только сняли новую квартиру. Полы здесь паркетные. Ни разу их не ремонтировал. Посмотрел немного роликов в ютубе. Купил специальную жидкость. Она называется Dry Tag Engineering Wood Floor. В принципе, я до этого уже сделал немного пол. Это у нас получается, этот квадрат я ремонтировал, заливал жидкость. Сейчас он здесь не скрипит. И до этого я попробовал сделать вот тут вот. Основная часть у нас как получается? Это у нас комната. По этой стороне, по центру мы постоянно ходим, и звук просто, не знаю, невыносимый. Так, будем использовать пистолет, чтобы зафиксировать пол немного. Это у нас Ryobi 18 гейдж получается. У нас скобы, не скобы, а гвозди на него. Его практически не видно. Практически. Так, зафиксировали. Далее немного еще по бокам. Так. Сейчас будем заполнять вот этой жидкостью. Adhesive Repair. Это как раз эта жидкость подходит на пол, паркет. И зафиксируем положение уже в дальнейшем клеем. Рассверлил здесь 3 дырки. Я буду дальше заполнять здесь полость. И плюс добавок я хочу засверлить вот здесь. И круговую я дал гвоздями. И основной звук у нас здесь был и чуть-чуть с той стороны. Там я уже зафиксировал, нужно будет еще сделать полы. В принципе, они старые, думаю, не знаю, 930-го что ли года. Здесь их никто и не ремонтировал, максимум что покрывали лаком. А ходить вообще невозможно, звуки ужасные. Так, будем сейчас засверливать еще
Пару дырок дадим. Я буду пользоваться сверлом 1/8. Глубина у нас, не знаю, здесь где-то сантиметр. И второе же рядом сделаю, чтобы для заполнения, чтобы воздух выходил. Вот так вот. Все супер. Так, нам понадобится еще шприц. О, и вот это тоже нужно сделать. Короче. Такого вида у меня шприц. Сейчас мы его отрежем. Так, ну и в принципе сейчас будем его заливать. Так, основной шум все равно убрать у нас здесь получится, но у нас паркет он повсюду скрипит, хрустит, так что самые важные места стоит сделать. В любом случае весь шум по всему дому мы не уберем, так что основные такие места, где мы чаще ходим, нужно будет нам замазать и сделать как положено. Есть специальные шприцы, еще они по Амазону можно их найти, но в принципе они не обязательны, и можно обойтись обычным шприцом. По-моему, достаточно глубоко. Можно, в принципе, предыдущие. Есть вот такие у нас гвозди. 18 гейдж.
что у нас по итогу получилось. Я, конечно, еще не закончил, нашел вон тот угол. Квадрат, точнее, он у меня тоже немного поскрипывает. Ну, вроде, когда кошка ходит, не скрипит, все нормально. Но в итоге у меня получилось вот так вот. Намного меньше, конечно, скрипа, но в любом случае скрип он будет присутствовать, потому что это паркет, он старый. В идеале нужно вообще снимать весь паркет и перестилать все как положено. Самое главное, уже не скрипит, уже хорошо. Ну, кому понравилось видео, ребят, ставьте лайки, это бесплатно. Может, что-нибудь еще наподобие такого мне попадется. Я тоже запишу видео. Так что, как-то так.